Номерной знак на автомобиле 463. Это отсылка к злодею Песчаный Человек, он же Флинт Марко, который появился в Amazing Spider-Man номер 4 в сентябре 1963 года. Постойте в сторонке. События фильма «Человек-паук вдали от дома» проходят в 2024 году. Поганый год. Через 8 месяцев после «Мстителей. Финал». Возраст нас, выпавших из времени, не изменился. А наши уцелевшие одноклассники на 5 лет повзрослели. Да, мой младший брат стал вдруг старше. Питер говорит: Я покупаю ожерелье, черный георгин, ее любимый цветок и отсылка к знаменитому Убийство. он имеет в виду одно из самых известных нераскрытых преступлений Лос-Анджелеса 1947 года – убийство Элизабет Шорт. По мне, так вполне нормально пообщались. На благотворительном сборе за кулисами можно увидеть борцовский плакат с участием Крашер Хоган. Это борец, с которым Питер Паркер попал на ринг в первом появлении Человека-паука в Amazing Fantasy номер 15. Что это было? Буквы BFP на чемодане – это отсылка к Бенджамину Франклину Паркеру, дяде Бену, смерть которого побудила Питера Паркера стать Человеком-пауком. Кажется, тоже. Студенты прибывают в отель Дематейс. Отстойный отельчик. Хотел сказать достойный. Это отсылка к Джону Марку Дематейсу, который написал многие из самых известных историй комиксов Человека-паука, в том числе «Последняя охота Крейвена». Я на пьяццо Сан-Марко-Поло. Камера, используемая учителем в Италии, отдает дань уважения той, которая использовалась Питером Паркером в мультфильме 90-х годов. Признавайтесь, кто заметил этого парня при первом просмотре фильма? Класс. Элементаль воды, атакуя Венецию, разрушает здания и мосты, и в какой-то момент затопляет знаменитую площадь Сан-Марко. Фильм вышел в прокат в 2019 году. По совпадению, в этот год Венеция испытала экстремальное наводнение. Простите, сэр! Могу помочь! Вам помочь? Я цепкий и очень сильный! Чтобы скрыть свою личность, Питер одел карнавальную маску. Карнавал, который проводится в Венеции, является одним из старейших карнавалов в мире. Ничего так, но не Человек-паук. Это первый фильм «Человек-паук», который собрал более $1 миллиарда по всему миру. Ну так он же круче их всех. Лично для меня он пример. Вдохновляет на подвиги, борется с преступностью. Ну что, придурок, не утонул? Ник Фьюри говорит: Но нет покоя голове в венце. Старк сказал, раз цитата не из «Звездных войн», до тебя не дойдет. Сэмюэль Джексон сыграл мастера-джедая Мейса Винду в «Звездных войнах». Можешь снять маску, здесь все тебя видели без нее. Когда Ник Фьюри знакомит Питера с Квентином Беком, он говорит: Мистер Бек тоже земли, просто не с вашей. Странно. Почему он сказал «с вашей», когда уместнее было бы сказать «с нашей»? Может быть, он оговорился? Подозрительно. Ну ладно, дальше будет ясно. Реальность не одномерна, Питер. Мистерио объясняет, что Паркер находится на Земле 616, а сам он с Земли 833. То есть вы из параллельной вселенной? В комиксах Земля 616 является традиционным обозначением для главной вселенной Марвел, а 833 – это родная вселенная британского паука. Обалдеть! Нума Накар изображает молчаливого агента, работающего на Ника Фьюри по имени Дмитрий, который выполняет различные роли, чтобы следить за Питером Паркером. В комиксах Человек-паук есть злодей по кличке Хамелеон, он же Дмитрий Смердяков, который также известен своей способностью перевоплощаться. Перед вами Хамелеон, крайне опасный боевик. Он не остановится ни перед чем. В фильме ответственно подошли к истории дорожного путешествия, и поэтому каждая остановка в школьной поездке отражает красоту города. Ого, круть. Это 23-й фильм кинематографической вселенной Марвел Бизнес растет. и последний фильм третьей фазы. Давай еще раз. Джейк Джилленхол Мое имя Мистерио. пошутил, что иногда он чувствовал себя Тирексом, когда носил доспехи Мистерио, потому что у него плохо получалось двигать руками в костюме. На вашей земле про чувство юмора вообще слышали? Номерной знак – это отсылка к огненному злодею, расплавленный человек, он же Марк Ракстон, который появился в удивительном Человеке-пауке номер 28 в сентябре 1965 года. Так бы тебя и расцеловала, но, по-моему, меня немножко стошнило. А у меня жвачка есть. Это первый фильм Марвел без камео Стэна Ли. К сожалению, он скончался 12 ноября 2018 года.
Пойдем выпьем. Мистерио говорит: Кто-нибудь снимите этот дурацкий костюм и побыстрей! в реальной жизни Джейку Джилленхолу очень понравился этот костюм, и он хотел носить его как можно чаще. Простенько и со вкусом. Костюм, который носит Бэк, это костюм захвата движения. Тот же вид, который актеры носят при моделировании действий для компьютерных персонажей. Да, я Человек-паук, и я облажался. Номерной знак на автомобиле, за рулем которого Ник Фьюри, MTU 83779. Это отсылка к выпуску Marvel Team Up номер 83 от июля 79 года, называемый Человек-паук и Ник Фьюри. Бэк, он здесь. Том Холланд наслаждался разнообразием костюмов, которые были представлены в этом фильме. Они ему так нравятся, что он не может назвать фаворита, говоря, что каждый из них произведение искусства. Ты просто испуганный мальчишка в трико! Джейку Джилленхолу очень понравилось играть таинственного Мистерио. Я создал Мистерио как того, в кого люди поверят! На интервью он сказал: «Я хотел создать персонажа, которого вы не забудете. По-моему, у него отлично вышло. А ты что думаешь?» Где это я? Питер просыпается в Нидерландах, покрытый оранжевой рубашкой. Это подлинная футболка, выпущенная Королевской голландской футбольной ассоциацией и используемая национальной футбольной командой. Привет, я прокололся. Можешь за мной подъехать? Сцена с полем тюльпанов в Голландии на самом деле была снята в Великобритании. Для этого потребовалось около 2 миллионов цифровых тюльпанов. Помнишь ту поездку в Германию? Ты у себя в номере смотрел видео? Название не знаю, но судя по цифре в счете, явно фильмец для взрослых. И ты все Понял. Том Холланд говорит, что Хэппи Хоган один из его любимых персонажей, и что ему нравится, как Джон Фавро играет его. И сам в восторге. Лично я полностью согласен с Томом. А тебе нравится Хэппи? Оставь свое мнение в комментариях. Так что думаешь делать? Когда Питер разрабатывает свой новый костюм, он кладет руку в голограмму, чтобы увидеть, как он выглядит. В первом фильме «Железный человек» Тони Старк делает то же самое при создании брони Марк II. Режиссер Джон Уотс был рад снова работать с Джоном Фавро. Кстати, Фавро снял первую и вторую часть «Железного человека», а также играет роль Хэппи в других фильмах кинематографической вселенной Марвел. Увидимся, босс! Господи боже, выходим! Мэтту Деймону была предложена роль Мистерио, Не-не-не, меня в это не втягивай! но он отказался. Убью гада. Зеленый цвет часто используется в поп-культуре, чтобы указать на злодея. Возможно, из-за происхождения цвета в 18 веке. Изначально тканевый краситель получали из мышьяка. Вредные вещества просачивались в организм человека и начинались большие проблемы со здоровьем. Тело покрывалось язвами, появлялись головные боли и тошнота. Таким образом, цвет сохраняет злодейскую ассоциацию, которая была увековечена в киноиндустрии благодаря частому использованию плохими парнями. Ну ладно, работаем. Мистерио в комиксах Человека-паука – специалист спецэффектов и каскадер, работающий в Голливуде. Что ты умеешь? В этом фильме он ученый и бывший сотрудник Stark Industries. Человек-паук побеждает Мистерио благодаря паучьему чутью, так же, как он это делает в комиксах. Один шанс доверить паучьей интуиции. Закрой глаза и... Питер приходит на встречу с МJ. Они находятся рядом с библиотекой, где Джейк Джилленхол ждал своего отца в фильме «Послезавтра». Джей Кей Симмонс был выбран, чтобы повторить свою роль Джона Джеймсона из первой трилогии «Человек-паук». Джон Уотс признал, что Симмонс мог отказаться, но он не рассматривал другого актера. Это должен быть он. Если бы он отказался, это не стоило бы того. На мой взгляд, тут получился спорный момент. В первых 3 частях Джей страстно желал выставить паучка негодяем. Мерзавец в маске терроризирует город. Я же вам говорил, он не мерзавец. А я говорил тебе. Ладно, хорошо. И тут наконец-то у него это получается. Я наконец его доконал. Вроде забавный момент, но мы уже знаем, что в 3-м фильме пересекутся паучки из разных мультивселенных. Джона Джеймс в исполнении Симмонса из реальности Тоби Магуайра. И получается, что логичнее было бы взять на эту роль как раз таки другого актера. Давайте обсудим этот момент в комментариях. Настоящее имя Человека-паука Питер Паркер! Оба фильма «Человек-паук» заканчиваются фразой Да что за...
Мистер Бэк тоже земли, просто не с вашей. Ставь лайк, если понравилось. Обязательно подпишись и нажми на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. А сейчас тебе на выбор 2 интересных видоса.